Привет, ребята. Всем привет, с вами я, Space Plant. Сегодня у меня гость, да? Ой, блин, что такое? Так, мы должны вот сюда сделать. Ну, думаю, вы видели первую, ну, как я проходил. Тут капкан, я уже смотрел утопси, так что не обращайте внимания, если я буду хорошо проходить. Так, нам надо... Так, он сейчас нас нашел, и мы сейчас, получается, прийти в то же состояние. Как и мы раньше не нашли. Это ключ от этой комнаты, как ни странно. Ну, заткнись. И знаете, вот у меня было много попыток, и почему-то, когда говорил он, а ну заткнись, почему-то игра думала, что он уже меня увидел. Как-то странно. Это какой-то баг или что. Хотя это новейшая версия. 0.417. Так, погоди. Что-то здесь не так. Что-то здесь не Все так. нормально. Бобер. Да. Ну, вроде все на месте. Интересно, почему они замечают эту деревяшку? И Доктор Лапушек. почему он не замечает ту деревяшку, под которой лежала отмычка? И почему он оставляет вообще отмычки? Странный человек. Да. Тут пока капканов. Конечно, спидрана не будет, потому что мне надо потянуть изучить всю эту игру, и тогда будет спидран где-то на 7 минут. Я постараюсь сделать спидран на 7 минут. Чтобы вы понимали. Так, включаем тут свет. Не обращайте внимания на это. Да. Нам просто собака нужна. Так, теперь включаем свет и смотрим код от сундука. 391. 391. 391. Открыть. Так, 391. И сейчас спидран. Так. Ой, подождите. Пока. Пофиг. 390. Так, ты уже ввел код? Ага. Тик, тик, тик. Чема? А ну-ка! Чема? Так, заново. Да. Чё за фигня? Так, когда я буду вот так спидранить, не обращайте внимания, это казино. Ну да. Ну как казино? Ну это можно скачать, но не желательно. Да. Потому что, ну там просто можно, это читерство в Brawl Stars. Ну, во всех играх. Ну, такие донаты. Я присутствую в донатах. И чуть. Самые легкие времена в этой жизни. Так, не обращайте внимания. Это там просто, это вот чили, это вот собака такая. Так, ждем. Я сейчас с ним играюсь. Где-то 10 секунд. И не забудь, если мы наберем 10 тысяч лайков, я покажу свой номер домофона и вообще где живу. И адрес. Да. И город. Так, погоди. Давай, все. Что-то здесь не так. Если я город скажу, страну вы сами поймете. Вроде все на месте. Нет, ну потому что у меня и так показана страна Ну Казахстан. да. Казахстан за славян. Казахстан за славян.
великолепная шутка. Хотя, в принципе, он и так реально за славян. Казахстан за славян. Нет, ну серьезно, Казахстан за славян. Все понятно? Как по мне. И что, мы просто смотрим время? Славяне. Казахстан. Знаешь, вот что? А с тобой играть, жизнь Богу не давать. Я придумал. 136. Так, 136. Все запомнили? Тут такое спидра не получится, как у Топси, потому что у меня телефон, а у него компьютер. На компьютере намного легче играть. Кто не знает. Потому что тут бывает такое, что пальцы не так делают. И знаете, лучше не жрать ему колбасу. Кому? Ну, потому что он тебя побьет. Кто победил? Ой, як вот это. И почему? Откуда у него вообще столько денег на все? Он вообще, да. Ну, наверное, он убивал людей, потом продавал их, и потом получал деньги. Не, ну все равно тут заброшка, такая территория, собака, тем более какая-то овчарка, как видно. А вот это овчарка, да? Ну, как мне кажется. Потому что у нее такой рассвет, как у овчарки. Где? Где то, что я тебе кидал? Ты не принес это. Все. Это вот собака, она все. Она уже не собака. Она уже все наглая. Наглая. Погоди, Куда ты игрушку унесла и что-то все. здесь не так. Если что, мы это снимаем в квартире. Угу. Не на улице уже. Ну, в поселке может быть. Так это все равно... ну да. Давайте. Это шестигранник, вроде как. Я споймал. Это гаечный ключ. Разве не шестигранник? Я пытаюсь для вас отстоять это. Эту атаку дикарей. Все, хватит. Чили! Чили! Наконец-то успокоились. Этот ключ от главной двери. О, вот он. Ого! Чили! Чили! Давай сюда игрушку. Тащи его. Тащи. Чили! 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 Все. Рукоятка от топора, который мы должны разбомбить дверь. Наконец-то мы дошли до этого момента. И мы... Чего-то 8 минут длится. Всего-то 8 минут. Куда сдали? Так. Что-то здесь не так. Что за зверь? Конечно, все на месте. Слышите, как он рычит? Прибавьте звуки, услышите. А я думаю, вы и так слышите. Как он... Мы добыли топор. Отдай сюда игрушку. Игрушку дай сюда. Веснушка. Веснушка. Пока на время он... Чили! Чили! Вот он, это зверь. Зверь притащил игрушку. Так, 8 минут, и мы уже дошли до такого момента.
А что здесь будет? А, ну да, он здесь вот. Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Кажется, мы сейчас пройдем третью главу метели уже скоро. Запись 38 минут. Чили! Интересно. Вот, слышите, как он гавкает? Чили! Дай игрушку. Ты чё? Сдурел уже этот Чили. Чили! Ну игрушку до конца. Чили! Чили! У нас есть какой-то ключ. Чили! Чили, ну дай игрушку, а! Чили! Чили! Провод от провайдера. Закину! Чили! Что нам это дало? Чили! Ну, Чили! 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 Ну это ужас какой-то. Подписчики, напишите в комментариях, вам нравится эта собака или нет. Потому что она постоянно убегает и кавкает вам. Подожди. О, Отличное место, чтобы спрятаться. от кого спрятаться? Я от кого не будем спрятаться. Чили! Ну, до конца. Быстрее ходите. Так, сейчас мы посмотрим подсказку. А где? Не скачивайте приложение. Я хочу просто посмотреть подсказку. Не, ну можно скачать. Но нежелательно. Ну, у меня там друг пользуется. Ну, вот там 10 тысяч кликов. Это потом могут забанить аккаунт. Ну, да. Да все, давай быстрее, быстрее. Чили! Чили! Да не обращай внимания. Просто двигайтесь на марш. Что? Это странно. Может быть... Вот. А где игрушка? Всё. Чили! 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 Ничего. Никак не прорубить. Что такое? Чили!
Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулся тучи в небе. Погас огонь костра из дождя. И сел звезды, остался месяц. И грустный взгляд у рыбака. И что нам это дало? Ой-ой-ой. Он за эту игрушку крепче вцепился. Так, давайте посмотрим еще одну подсказку, потому что я ничего не понял. Слышите, как он рычит? Вот, слышите? Потому что я в основном ничего не понял. Как это проходить, что, как? Не получится. Напишите в комментариях, кто видел уток. Потому что эта собака охотится за утками. Потому что она охотничья. Да. Не урыл, закопал. Я отобрал ее. И что? Член. Член. Я не понимаю, что такое? Член. Ну алло, что такое? Чё? Чили. Чили, чили. Чили, чили, чили. Чили. Я не понимаю, что такое? Чили. Алло, Ваня, что такое тут? Где? Вот, смотри. Вот, прочитай. Сейчас. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевку целый час. Как вдруг становились тучи. В небе погас огонь. Костра тучи в небе. Погас огонь. Костра из-за дождя исчезли звезды. Остался месяц и грустный взгляд рыбака. Что? Это загадка, что ли? Ну да. Типа что? Типа копчё? Месяц. Какой месяц? Месяц, это луна. Угу. Так, дальше. Дождь это... О, да. Да. Луна, вода и... Еще что? Солнце там или что было? Подожди. Удочка. Погас огонь костра. Погас огонь костра. Так, костер. Здесь вообще есть костер? Костер. Почему тут костер? Ну, здесь вообще есть на этой локации костер? Сейчас посмотрим. Если есть, там надо что-то сделать с ним. Потушить его. Нет, тут есть дождь. Дождь. Отлично, что есть дождь. Угу. Одна подсказка уже есть. Дождь. Вода. И дождь, вода. Да. Потом, какое время суток сейчас? Сейчас. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Ну там луна. Остался месяц и грустный взгляд. Тучи в небе, погас огонь костра. Сидел у берега рыбак целый час. Целый час. Мы не знаем. Ты тогда прошел? Я не прошел. Нет, я не проходил. Так, да. Ну, я даже не знаю. Так. Наконец-то старая игрушка. Подожди. Тут есть колодец. Может, костер и колодец? В колодце. Я даже не знаю, что. Чили.
Где игрушка? Чили! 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 А как эту лампочку достать? Верно. Что? Что? Да вот. Кажется, я понял. Вон там была лампочка. Смотри. Вот тут поставить. Забрать. Да блин. Чем? Тогда надо взять метлу, может быть, и достать эту лампочку. Ну как ты? Ну, наверное. Потому что если у нас уже есть стул, Да. вот. Все, я понял. Теперь мы, кажется, очень быстро пройдем. Ну как, может быть, не быстро. Запись. Сколько? Чили! Чили! 20 минут. Чили! Прикинь? Уже 20 минут. Может, нам надо положить куда-то эту лампочку. Так. Куда нам стул поставить? Вот сюда. И, допустим... Куда нам? Ну, куда поставить? А только куда поставить? Если на чердаке нет лампочки. Алло. Куда Я поставить? пока его успокою и поглажу. А вы... там еще... Ты, получается, не знаешь, куда ее ставить, да? Угу. Может быть, ее надо положить в тот шкафчик, Какой? ну там, где загадка. На шкафчике был рисунок на вот это вот. Рисунок про солнце. Давай посмотрим. Может, надо разложить еще? Ну да, все тоже надо разложить. Вот, еще. Может... Блин, и чё? Куда мне лампочку ставить? Давай еще одну подсказку посмотрим, а то. Зачем с Майнкрафт Brawl Stars? Вообще-то Brawl Stars Титаны. Агем. Это что, испанский какой-то язык? Эльтрима, Барли, Пенни. Это вообще что за язык был? Это какой-то испанский? Вот в оригинальном там... Так там все языки. Да. Почему они именно испанские? Значит, Испанию надо судить и забрать себе эту территорию. Ты чё мой тапочек притащил? Ты чё мой тапочек притащил? Представляете, ребята, он мой просто тапочек притащил. Куда это поставить? Я до сих пор не понимаю. Может, туда? Черем! Куда эту лампочку ставить? А ты подсказку посмотри. Да, но там опять вот это. Совершенно другое, что мне не нужно.
Чили! Вот. Вот, что такое? Чили! Может поставить хорошую яркость? Чили! Во! Кажется, все. Вот. Вань! Иди сюда! Я наконец-то это сделала. Тут много хлама. Тут есть велик. Нет, как бы надо в Чили играть, потому что он мой тапочек может опять притащить. И порвать его. Он сейчас, знаешь, как сильно за игрушку вцепился? Он так любит игрушку, что не отпускает ее. Мотор лифта? Чего? А что, еще есть лифт? Как мне бесит этот мальчик, ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке повыше, чтоб это не... А ты спасёшь. Как ты будешь себя вести? Гадёныш. Закрыть чемодан. Это тоже. Значит, тут где-то есть верхняя полка. Хочу, не получилось. А теперь бафкой. Представляете, подписчики? Он сегодня еще бафкает, что у него не получилось игрушка. Череп. Я не понимаю, на какой верхней полке? Череп. Так, тут не открыть. Тут Катик. Он даже так. Вообще, ужастик какой. Череп. Что тут такое? Что тут надо сделать, ты понимаешь? А там что, опять загадка? Ну, как бы, вообще, там надо найти кассетку, не понимаю, на верхней полке. Как ее там? Ты найдешь туда сейчас? Да. Так. Нет, конечно, не на нашей.